учеником, со предсташе тебе царица своей в церкви в Лахернсте, и умиленное моление твоя во всем мире слышавше, со удивлением возопиша таковое. Вознесшегося на небо Христа Бога нашего и припадше на землю, радостно поклоняхуся всеблагому покрову Твоему, зовуще Аллилуйя. Сего ради врази наши и не познают, коль сильна есть молитва Божия Матери. Мы же о Твоем всемощном заступлении, добре ведуще, сица к Тебе со умилением зовем. Радуйся, премилосердная, утешительница всех скорбящих и обремененных.
Богу, едини боточию Тебе, Пресвятей и Пречистей Матери Божией, дадеся, да всякое прошение Твое исполнится, тем, убо всяк возраст верных, славословит Тя и Сына Твоего, зовущ Аллилуйя. Концем земли простираешь руку помощи, владычице, болящим исцеление, страждущим ослабу, слепым прозрение и всем вся, пока и гожды потребе подаешь, благодарне вопиющи. Призывающих имя Твое святое, Сына же Твоему зовущих. Аллилуйя! Твоя ныне моления, Господь Иисус, избранная палата Духа Святаго, тем же и мы грешни, на Твой надеющийся покров, Тебе, яко Божией Матери, глаголати дерзаем. Мысленно, но заветная и на света мне заходим и просвет.
Всегда побеждаешь и враги христианские, и нам щит еси непобедим, вопиющим Аллилуйя. Сыну и Богу простирающую, радостно со архангелы и ангелы, благодарную те песнь воспеша, мы же крепчайшим апаче Моисеевых рук, дланьма Твоима укрепляеми, умильно вопием. Радуйся, Боже,
милостей Твоих, явися, святый Роман сладкопевец, егда от Тебе во сне прият свиток книжный на снедение, тем убо умудрен, нача разумно петь и во славу Твою, святым же писать и похвальная, взывая с верою, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воссияла еси от истинного солнца правды заря, Дева Бога Троковице, просвещающая всех премудростью Бога Сына Твоего и к познанию истины приводящая, зовущих Ти таковая. Осуждение достоин явиться, Твоим обаче державным покровом сохраняется на покаянии завы. Аллилуйя! Егда причудный амофор в руце я светящийся, паче луч солнечных явися, им же покрываши люди, сущие в церкви в лахерсти, отаковем убо знамени милосердого я заступление услышавше, ужасом и радостью одержими си глаголаху. Радуйся,
Сословие восхвалиша, предтеча с богословом поклонишася, люди же сущие в церкви с весельем вопияху. Аллилуйя! Узревте в церкви матерь свою, стоящую с умилением к нему молящуюся, рече, проси, мать моя, за ней не отвращуся тебе, но исполни вся прошение твоя, и благодарственное сице тебе всех петь и научу. Всех притекающих к тебе,
ведущий, яко несокрушимым покровом Твоим, праведных возвеселяешь и грешных заступаешь и бедствующих избавляешь и молящийся о всех верных, зовущих. Аллилуйя! Восхвалите по достоянию великий всечестного покрова Твоего праздни, вся бо от Тебе от них глаголимая, не суть довольна к единому исчислению щедрот Твоих. Мы же Твое неисчетное благодеяние видяще с весельем взываем. Соборе святых, благодарне
возопишем. Радуйся, чистых руками и сердцем земли, лице благословенными плодами венчающая. Кротких и страх.